Здравствуйте, ребята! Сейчас начинается наша передача. И мы сейчас покажем про одного человека, его зовут Валерка Кошляк. И мы заценим его статус. Умеет ценить, что было что. Ну что ты можешь ценить? Давайте посмотрим, что он в активном поиске. Девчонки, добавляйтесь к нему, друзья. Короче, ему... Он 92-го года. Ему очень много лет. 23 или где-то. Ну, мы не будем считать. Мы не хотим жахаться. Херсон. Телефон у близких. Он держит свой телефон у близких людей. Так. Есть у знакомых. Домашний телефон есть у знакомых. И у знакомых тоже домашний телефон хранит. Короче, это где он лицей кончил, это образование. Он, смотрите, какой образованный. Закончил школу. 2 школы окончил. Номер 35 и Центр образования молодежи. Оператор компьютерного набора. И профлицей, смотрите, тоже оператор компьютерного набора. Давайте посмотрим. Один подарок. И от кого? Давайте посмотрим. Ну, от кого ж подарок? И отвали, Windows вонючий. О, от Валеры Кошлякова. Он сам себе подарил. Давайте посмотрим. Это про Херсон. Ой, какая красота. Ну, а где сиськи на ней? Нема. Значит, Валера не любит сиськи. Ой, спрашивай Ру. Яна спрашивает Ру. Но мы потом сейчас зайдем. Так. Вау. Смотрите, Валерка с елочкой. И у него 3 лайка. Ой, какая красивая елочка и Валера. Как маленький 5-летний ребенок. Так. Ух ты, Валера сам себя 2 раза пролайкал. И это кто? Марина Рудчик. Ну это... Так, смотрим. Марьяна Рудчик. Ну ладно. Что у него еще есть интересного? Извините. Извините, конечно, за палево. Какое палево. Так, зайдем на 2-ю страницу Валеры, может она интереснее. Да. И больше фоток. Вот смотрите. Ценить умеешь, что было. Что это такое? Что за... Ну какое разнообразие. Придумать 2 разных статуса. Да. Тут то же самое. Облом полный. Не служил. Какая гордость. Вот тут разнообразие, видишь. На 2-й странице, наверное, тот Валера служил, а тот не служил. Логика понятна. Ой. Это великий актер, не будем трогать. Яна спрашивает. Но мы зайдем обязательно. Спасибо, самого лучшего. Ой, Валера, добрая душа. И тут та же самая картинка. Тут ничего пока. Поздравления только. Поздравления. И опять это фотка. Только тут лайк больше. Да. Ой, Разница. спасибо большое. С Новым годом. 3000. Ура. Короче, тут ничего интересного нет. Ну давайте зайдем на спрашиваю. Да, и все время покажу. Да. Ух. Ладно, спрашивает. О. Так. Это не его страница, кажется. А Кошляков. Вау, как. Так, это моя страница. Пока не ответил ни на один вопрос. Популярность Валеры у нас поразительная. О, боже ты. Не ответил ни на один вопрос. Да. Ой. Ух, как это тяжело. Так, оканчивается наш первый выпуск.
ставьте войсы Подписывайтесь на его и канал. добавляйтесь в его страницу. Да. Ссылочка в описании. В описании тут. Да. Пиар мы. Наконец-то мы сделаем его с пиар. Слава тебе, Господи, у нас пиар.